вами Ватсон, Вадим, Соня! Диканцую, прошу говорить. Сегодня мы будем делать что-то для кошек или вообще для других животных. Не, по-моему, только для кошек. Ну, в основном, да. Вначале я буду делать, потом она. Сейчас мы представим, что нам понадобится. Доставай свою коробку. Сейчас. А я пока достану, что там лежит. Что нам понадобится? Это Коробка. Коробка. Обязательно. Скотч. Канцелярский нож. Какие-то палочки. Ну, простые палочки там. Мы используем какие-то вот такие. Ну, типа вот таких. Нам понадобятся ножницы. Всякие игрушки для питомцев, но я для Маруськи решила взять вот такие. Да, у нас Резиновые. кошка Маруся. А еще у нас есть циркуль. И как вы думаете, нам понадобится это? Нет. Жалко. Жалко, но нет. Говорю погромче. Ну и убираем. Мою пока коробку. Ну, А значит, моя тут. вы пока все это не соберете. Нет, лучше вот тут. Да. Вначале буду делать я, а ты отойди. Уйди. Вот, я тут всё. Она как бы посторонняя. Да, я как бы лишняя. Я вам пока буду иногда представлять что-нибудь. Я буду делать такую поделку, которая решит небольшую проблему. Некоторые кошки всегда что-то трутся и оставляют шерсть. Но можно сделать терку, об которой они будут тереться, им это будет нравиться. Для этого нам понадобится, на чем будет стоять. Надо выбрать побольше плоскость. Ну, наверное, мы возьмем вот эту вот часть, вот эту, а все остальное мы вырежем. По-моему, лучше ножницами даже. Вырезаем. Ну, а пока я буду вырезать, я поставлю видео на паузу. Это было не обязательно. Вот я все вырезал. Смотрите, я даже придумал лучше. Вот эти мы оставляем. Вот коробка. Что-то твое. Это было все вот так. Вот тут вот так. Вот так. А это сверху. Эту часть я отделил. Да. И с ней мы будем делать чесалку. Тут будет котик ходить. Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда. Всем ясно? Теперь мне понадобится скотч. Вот. Скотчем я, получается, да, вот так вот дугой оберну, чтобы они вот так стояли. Нашел. Или не нашел. Нашел. Или не нашел. Че? Да. Надо было поменьше кружки делать. Она немножко уже подготавливается, она потом объяснит вам все в процессе. А я поставлю на паузу, чтобы найти вот тут конец. Ну или найду. Ну, а что же она будет тереться? Можно взять зубочистки, с ним будет гораздо легче. Потому что палочки такие. Сделай длинненькие вот. А, что я буду? Ну, Так. Во-первых, нам можно, смотрите, можно сделать два вида. Не знаю, буду делать я или два вида, либо один вид. Как думаешь, Ну, вроде нашла, но... два делать или один вид? Сейчас мы подумаем.
Два вида. Смотрите. Первый вид будет вот так вот будут они воткнуты по 3 штучки, чтобы покрепче. Мы их скотчем сделаем. Вот так воткнуты, ну, чтобы она вот так вот виляла. И на ней будут вот остренькие, вот так вот. Трин-трин-трин-трин-трин. Вот то же самое у меня было. Трин-трин-трин-трин. Трин-трин-трин. Вот. Да. Но мы можем сделать немножко другой способ. Или минута молчания. Или если это вот так, то нам делать меньше. В общем, Вадик просто немножко не подготовился к видео. Анна тоже. Да. Значит, раз, два, три. В общем, я Будет сейчас способ один и будет способ нормальный. Если кто-то такой, ну блин, вот эти я забыл отрезать, не выкидывайте. Мы их отрезаем. А ты думаешь? Вайк, ты бы объяснил, как оно выглядит будет? Красиво. Если вы не слышали, то Соня меня спросила, ты бы объяснил, даже сказала, а не спросила, как она будет выглядеть. Красиво она будет выглядеть, наверное. Вот именно, вопрос, наверное, или реально. Рубрика вопросов на Первом канале. Я только нашла, потом уронила и закатала. Она только нашла и уронила и закатала. Ну вот, вы видите ее руки. Вот такие вот части постоянно отлепляю, такие маленькие. И этим они мне писают. А мы тем временем отрезаем вторую часть. Я вот так вот нажимаю. Ну, отрывай. Что за скотч такой? Вот именно. Ты такой купил. Я? Да. Нет. Ну не я же. Хочу еще предупредить, что этот скотч мы ни разу не трогали. Да нет, трогали, по-моему. Видишь, такой ленточки нету начальной. Отлепили с горем пополам. Я принесу. Сиди. Теперь мы должны сделать края немножко получше. Ты чё, ну не за красота такая. Отрезаем лишние края. Это делаем очень. Вай. А я, наверное, твою коробку заберу. Мне только надо какая. Я с этой стороны выкину. Мы делаем это очень аккуратно. Иначе сделаем вот такую дырень мы сделаем. Но ничего, не беда, заклеим скотчем. Если мы его вообще найдем. Работаем со второй частью. У меня был тут ненужный скотч. Ну, Скотч! Но он не нужен, он уже плохой. С этим ножиком не очень ты неровно отрезаешь, но очень хорошо. С ножницами вы будете мучиться очень долго. Надо? Понять. Вадик, вот. Я вроде нашла, дальше сам отшкарябаешь. Все-таки я с вот этой сделаю. Я ее вот так поставлю. С одной стороны будет свободно, а с другой я оставлю, чтобы она держалась. Или можно сюда как-нибудь из этой коробки.